Его чтят за то, что он избег топора. Жаль, что я не сделал этого сам, не сошел с пути жестокой чести. Однажды о старых богах забудут. Боже, прости меня грешного. Тебя пожрут тролли. Я увидела венец у Лохани. Рядом с ней. Украла его. Бежала, спрятала. Уверена, теперь его жрут черви. Пусть правит старым Альбионом. Я знавал человека, что мыл всех крыс Лёндона. Он не спешил. Они любили его, а он их. Они жили свободно, но считали его слугой. У крыс есть свобода, но они жрут лишь объедки. Свобода трусов. Вальгалла для побежденных. Слуги божьи, одетые в золото с серебром. Такой блеск, что можно ослепнуть. А мы и ослепли. Лений был нашим королем. Он видел все и сражался бок о бок с Артуром. С тех пор мы все слепы. Оффа предал нас в Дейре. Теперь нам достаются лишь объедки. Крохи, что вы оставляете после набегов. Ты сам мечтал о набегах, о войнах? Да. Прощай, сраженный мечом. Девять трав. Могучего ватана. Бьет по змее. Человека кусающий. Это молитва? Заклинание? Последние фразы клятвы? Лишь незаконченный мной заговор. Но за что? За что? За что? Скоро всем нам конец! Нет тебе, трус. За Хрету, Эустре и Сеттере я служил истинным богам, старым. Смерть от твоей руки — честь для меня. В убийстве слава! Ох. Твоя смерть уже близко. Лучше смерть, чем гнев владык. Надеюсь, магистр Магнус простит меня. Я так долго чтил его мудрость, его распоряжение. Ты недостоин. Истинный владыка тебя не простит. Никогда. Ха! Я обращу взор к Водену, Тиу и Тунару. Буду оборачиваться к тем и этим, пока не буду прощен. Будешь кружиться, пока не рухнешь за край света. В королевстве Фризия ценят вас, язычники. Как и вы, все мы пытаемся достичь совершенства древних. Язычники? В язычестве истина. Бывало, я лежал среди холмов и молил листву укрыть меня, чтобы завернуться в нее, как в одеяло, и лежать с Кернуном среди листьев. Укрой меня, незнакомец, и спой. Ты услышишь только лишь хруст своих костей под пятой Одина. Это лишь миг. Его не запомнят. Равно как и нас. Ни тебя, ни меня. Конец лишь один. Муки раскаяния? Каюсь лишь в том, что проиграл тебе незнакомец.
Твоя слава не вечна. В скитаниях я часто просыпался, дрожа от страха. Надеюсь, он отступит. Прощай, тролли ждут тебя. Ради этого мы льем пот и кровь. Мой пот — услада для древних. Мы жаждем пота войны, что так коробит слабого бога римлян. Молись кому хочешь. Ты не почувствуешь сладости Эля и свежести ветра после жаркой битвы. Чтоб тебе сдохнуть. Безвольный, твой час уже пробил. Мой меч пропал. Он там, на дне реки. Нырну за ним. Найду его. Или утону. Этому не суждено было сбыться. Благодаря Ордену я наслаждался жизнью. Ценой смерти... других людей. Печально. Меня ты нашел. Достойно. Но всех тебе никогда не отыскать. Как ни старайся. Нас никому не победить. Мы таимся в глубинах вод, но сильны и опасны точно разлив. Скажи, как ты? И к чему такие вопросы? Подобный момент. В твоих словах кроется нечто неведомое. Загадка. За каждым звуком, что срывается с твоих губ. Я заботился лишь о семье, о близких. Я люблю их больше всего на свете. Как же семьи, что пали по приказу Ордена? Они недостойны любви. Даны. Да что вы знаете о ценности жизни? Твой топор тебе дороже всего на свете. Нет. Я встречал много честных людей в разных краях. Но доказал, что твое сострадание не беспредельно. Я строил корабль, чтобы увести семью в безопасное место. А дети, чьих родителей ты убил? Где их корабль? Что мне эти ублюдки? Лишь они нынче у власти в Англии. Мой народ был из королевства Хвикки. Но теперь нами правят рабы Христа. Досталось, надо сломать, как капризное дитя. Будь проклят, Люндон. Баутика правильно поступила. Сожгла эти кирпичные сараи. Такое яркое пламя. Просто чудно. Ну что, будешь править на пепелище? Починишь людей своей воле? У тебя есть власть. Ты ее заслужил. В Люндоне мне нечего больше делать. Хватит. Ха-ха! Люндон — это только начало. Твоим кораблям не достичь границ влияния Ордена. Не забывай, Триггер, старый друг. Море дает богатство и славу. Но ты лишь раб его приливов. Мы эти приливы.
не чертог 500 дверей! Это вовсе не скала павших! Где женщины на крылатых лошадях? Почему здесь нет Валькирии? Ты мой заклятый враг! Это Нифльхейм. Мир мрака и холода. Где бесчестные умирают снова. Где испаряются забытые души. Из-за твоих козней мы обречены! Прирожденный лжец продолжает лгать. Говори правду! Зачем Орден здесь? Чтобы освободить могучую богиню, что пленили когда-то йотуны. Вот жалость, Горм. Ты с ней не встретишься. Офа сказал, что он христианин. Но он был одним из нас. Он лишь хотел получить серебро и мечи для своих воинов в Мерсии. Ты последовал его примеру? Без колебания, без раздумий. Офа гордился бы мной. Должно быть, тебе уже сотня лет, старик. Не меньше. Пусть лучше дети будут голодать. Дар змеи всегда окажется ядовит. Зло не умаляет сладости. Пусть от нее и останется лишь привкус. Когда я впервые убил ради Ордена, я так и не сумел сдержать слезы. Но сказал себе, что все это уже было предначертано. Что я повинуюсь воле великих богов. Мои поступки, что галька. Под ударами волн галька обращается в мелкий песок. Но она была скалой, как и ты. Я не слуга. Я очищаю Англию от грязи ради моего народа. Ха, ты слышишь себя? Оправдание безвольного раба. Я тратил данное орденом серебро на услады, но и о нуждающихся не забыл. Не дай жажде крови ослепить себя. Серебро никогда не дается даром. И что с того? Я обратил в добро то, что ты считаешь злом, и помог многим, чьи жизни ценнее серебра. Я не жалею тех, кто погиб ради всего этого. Я служил Этельреду. Он станет великим? Все же до Альфреда ему далеко. Я обманул всех, и никто не узнает. Все будут считать меня верным слугой своего господина. Твоя хук теперь в новом звере. Внутренний огонь. Он всегда был во мне. Жажда совершить нечто важное, великое. Но эта дверь была закрыта. Меня считали слишком суровой. Меня сторонились. Презирали. А потом меня заметил Орден.
Они разглядели во мне огонь. Мужество менять мир к лучшему. И открыли мне эту дверь. Тогда ты решила уничтожить идеалы, в которые не веришь. Мы столько раз видели, что бывает, когда люди сами решают, что истина, а что нет. Знания нужно держать в узде. Только так все люди смогут увидеть правду. Скоро останется лишь одна истина. Та, о которой говорит Орден. Она стремилась разжечь в людях пламя, но с помощью силы, а не мудрых наставлений. Очищению пришел конец. Я не завершила начатое, но многого достигла. Другие продолжат дело, ибо один из четверых наш. О чем ты говоришь? Что это значит? Пришел мой час. Огню преграды нет, и вечен он, как солнце свет. Тебя ждет Хельхейм и жестокое холодное пламя. Забавно. В детстве я думал, что снег — божьи слезы, замерзшие из-за наших грехов. Слабый и голодный, я смотрел в небо, надеясь, что он плачет обо мне, хочет меня спасти. Но не Бог меня спас, а тайник. Он дал мне крышу над головой, сытную пищу, теплую постель. Впервые кто-то протянул мне руку помощи. Был добр ко мне. Пожалел. И тогда я дал себе клятву. Я поклялся, что никогда не предам того, кто, в отличие от Бога, мне помог. И ты служил тайнику, прекрасно зная, что происходит? Мы встретились благодаря Ордену. Я был у Ордена в долгу и отплатил тем, что спас этот город от гибели. Долг жизни — сильное чувство. Оно захватило всю его Хук и поглотило ее. Но сам-то ты не стал никого жалеть. Сколько людей пострадало из-за тебя, ради твоих целей? Верно. Может, я и заслужил смерть. Но я лишь спица в большом колесе. И оно все еще крутится. Пока что. Там, куда ты попадешь, о тебе плакать не будут. Все должны служить Ордену. Он укажет наше место. В этом и есть истинная сила. Ты извратила саму сущность жизни. Нет. Нет, нет. Я верю в силу власти. Сильное станет сильнейшим. Вот увидишь. Спириф, твое время пришло. Да. Теперь меня ждет лишь суд Навита, не богов. Тебя ждут в Хельхейме. Да. Уверен, и там нужен риф. Твоя взяла. Я проиграл. Но барды будут петь о моих победах. Трусам не место в сагах. Я не трус. Я победил в сражении за Уэссекс. Пусть барды споют об этом. О том, как я утратил былую честь. Нет, в песнях будет лишь твой последний вздох. Здесь, в черной от крови грязи.
архиепископ не знал о моей ереси. Я собирала тайны, как верующих. Казалась праведной, как настоящий ангел. Но я никогда не любила его бога. Не так, как старых богов. Истинных. Творцов древних. Вся твоя жизнь ложь? Значит, от чести не осталось и следа. Архиепископ ужаснулся, узнав правду о моей вере. И я замкнула его уста. Пора замолчать и тебе. Жалкий преступник. Кто посмеет казнить палача Альфреда? Ты вершил правосудие не во имя Альфреда. Ты палач в Ордене Древних. Твой взор все еще затуманен. Ты не видишь истины. Законы Альфреда — мечта рабов. Он допускает к своему столу попрошаек. И слабые пожирают сильных. Кто вправе решать судьбу отребья, если не сильные и достойные? Защищать свой народ надлежит рукой в железной перчатке. Ты караешь простой народ, а не тех, кто это заслужил. Орден приговорил к мучениям каждого, ибо все мы — лишь бледная тень желанного совершенства. Совершенство древних. Ты сам лишь человек, Риф. Ветвь усыхающего древа. Дитя, прошепчи, что узнала, и получишь угощение. Гнусная дрянь. Использовала детей ради Ордена. Я обучала их. К 7 годам я сделаю из-за ребенка мужчину. Или женщину. Но к чему грамотность тому, кто может лишь черкать свое имя в навозе, а мудрость той, кто прикована к домашнему очагу? Я столь многому научила Эльфин, спасла ее от жизни в грязи. Она найдет свой путь в Ордене, как и я. Я спасла бы всех. Если бы могла. Но не можешь. Ты навредила многим ради избранных. Только Орден дарует нам надежду. Он утолит нашу жажду знаний. Нужно лишь свергнуть веру Альфреда. Чтобы ты принес в жертву ради всех знаний мира. Ценный дар. К чему отказываться? Точно не их невинность. Очень жаль. Не покойся с миром.